Оно покупать, ладно? Оно реально очень быстро. Оно быстро. Да. Очень. Да. Оно сейчас очень быстро будет. А, иди тут, Миша. Мне папа принесет. Папа, оно очень сложно. Обязательно. О, только не это. О, боже, это бешеная гора била. Нет, нет, держись. Маша, держись. Нет, не могу брать. Маша, держись. Маша. Все, мы спускаемся с бешеной горы. Папа, убери телефон. Не могу. О, нет. О, нет. Да. Вы молодцы. Я вообще не держалась. Смотрите, я сейчас руки. Да, это отлично. Папа, я держу. О, Маша, держи меня, держи. О, боже. О, еще разочек. Маша, держись. Это бешеный поезд. Горобила. О, сейчас покатится назад. Сейчас покатится назад. А вы видели, я держу? О боже, нет, ну держись. Смотрите, я держу. Нет! Нет! Маша, держись! Я без. Все? 3 раза. Ужас. Все, не страшно было? Рассказывай. Не. Я думал, что тебе страшно было. Папа, ну что ты меня пугал? А, ну все, извините. Все, давайте. Вылазь сама. Отлично. Туда, вон. Выход туда.